Решил тут с озера пускать, а вон откуда пускаются. С катка. Ай, прям в окно летят.
что-то они прям большой самолет.
Да не перед днем города 3 минуты. Сейчас будет. Обалдеть. Чтоб ветер не уносил его. Сейчас что-то будет. Нет, все. Ну давай последний. Ой, сейчас будет, смотри, какое. Все, теперь больше не будет.